Всем привет, с вами ТРС Motors. На вечернюю диагностику к нам заехал Mercedes. Пока не могу сказать, какой пробег, потому что еще не смотрели, сразу подняли автомобиль. Была жалоба на стуки во время движения. Вот, до этого делался ремонт по подвеске в стороннем сервисе. Соответственно, сейчас автомобиль подняли, обнаружили не затянутый рычаг. Мы его уже, конечно, подтянули здесь. Вот, но рычаг был заменен, шаровая была не затянута. О последствиях, думаю, не стоит говорить. Также при диагностике мы обнаружили, что здесь течет сальник привода заднего редуктора. Здесь у нас все в масле. Еще по мелочи, по некоторым рычагам задней подвески также есть неисправности и тормозные диски с колодками. В целом, все, что можно сказать по поводу диагностики данного автомобиля. Всем пока!